Всем привет, друзья! Сегодняшний выпуск я посвящаю приготовлению беляшей. Беляши я для вас готовлю свои фирменные. В тесте есть несколько изюминок, так же как и в фарше. Сейчас все это разложу и расскажу. Ваша главная задача досмотреть видео до конца, иначе никогда не сможете повторить этот рецепт. Давайте готовить. Для приготовления теста мне понадобятся продукты комнатной температуры. В глубокую миску отправляю 250 мл минералки с газами. Минералку с газами я за час до приготовления теста налила вот в эту кружечку. Газы должны выйти чуть-чуть. Добавляю сюда 20 грамм сахара, здесь 2 столовые ложки. 250 миллилитров кипяченой воды. Воду остудила до теплого состояния. Добавляю сюда столовую ложку соли. И все нужно будет хорошенько размешать. Растворить кристаллы сахара и соли. Добавляю сюда 20 грамм подсолнечного масла без запаха. Здесь 3 столовые ложки. Также нам понадобится 9% уксус. 2 столовые ложечки. И все продолжаем хорошенько перемешивать. Соединяем все продукты. Добавляю 42 грамма сырых дрожжей. Дрожжи нужно будет растворить. Дрожжи любят теплую среду, в горячей среде они сразу погибают. Добавляем муку. Мука под номером 405 и замешиваю тесто. Здесь у меня 700 грамм муки. Такое очень простое тесто, но невероятно вкусное. Чем проще тесто по составу, тем вкуснее получается выпечка. Вот, посмотрите, вот такое жидкое тесто у нас получилось. Тесто еще мы не доработали, поэтому нужно будет добавлять еще муку. Так, друзья, вот добавляю еще 125 грамм муки. В общей сложности на тесто уйдет 825 грамм муки под номером 405. Все, больше муки сюда добавлять не нужно. Вот, смотрите, какое в итоге тесто получается. Оно так слегка прилипает к перчаткам. Вот. Очень мягкое, нежное. Тесто сейчас нужно будет отправить в теплое место на расстойку. Оно должно увеличиться в 2 раза в объеме, для того, чтобы тесто сверху не заветрилось, не подсохло. Прикрывайте крышкой или полотенчиком. Друзья, тесто поднимается, готовим начинку. Здесь у меня 700 грамм говяжьего фарша, 500 грамм репчатого лука. Лук мелко порезала и обжарила на растительном масле без запаха. 500 грамм лука,
100 мл растительного масла без запаха, чайная ложка соли и столовая ложка сахара. Обжарила лук до мягкого состояния. Слегка вот его подзолотила. Лук также можно прокрутить вместе с фаршем через мясорубку, но я решила пойти другим путем. Мне вот такая вот начинка больше по вкусу нравится. Фарш такой нежный, очень сочный. Вот так вот откусываешь беляш, и прям вот из него течет сок. Попробуйте приготовить так. Соединяем сейчас вот все продукты. По вкусу солю и добавляю черный перец. Кто-то добавляет чеснок, я этого не делаю. Чеснок перебивает запах лука. Вот чайная ложка перца. И по вкусу солю. Все хорошо перемешиваю. Вот, посмотрите, у меня фарш еще такой густоватый. Нужно будет добавить немножко воды. Вода должна быть такая ледяная, холодная вода. Друзья, посмотрите, как отлично подошло тесто. Тесто нужно будет обмять. Беру кусок теста, раскатываю его в пласт. Еще раз повторюсь, чтобы при жарке беляши не разрывались, тесто и начинка должны быть одной температуры. Вырезаю круги. Каждый кружочек раскатываю в пласт. Формовка очень простая. На середину лепешки выкладываю фарш и защипываю, собирая по краям теста в узелок. Я люблю, когда много начинки. Беляши буду обжаривать в заранее разогретом масле на умеренной температуре. Масло быстро разогревать не нужно. Если разогреем быстро масло на высокой температуре, тогда беляш будет сверху быстро поджариваться, а внутри останется сырой. Вот эти вот все маленькие нюансы очень важны в приготовлении вкусных беляшей. Друзья, обратите внимание, беляши буду жарить в большом количестве растительного масла. Вот так хорошенько все перемешиваю палочкой. Теперь ставлю ее посерединке. Если вокруг палочки собираются пузырьки, значит масло готово к жарке.
И вот теперь вот эти вот беляшные узелочки, которые мы с вами формировали, нужно будет вот так вот приплюснуть хорошо. И опускаю в масло швом вниз. Вот так все хорошо приплющиваем, чтобы начинка равномерно распределилась по всему беляшу. Чтобы она не тусовалась в серединке, а вот по краям было бы пусто. Нет, нам нужно добиться того, чтобы беляш был полностью заполнен мясной начинкой. Иначе это не беляш. Пока жарится первая партия беляшей, формирую вторую. На одной стороне подзолотились, переворачиваю на другую сторону. Вот видите, ни один беляш не порвался, потому что температура теста и начинки одна, комнатная температура. Первая партия беляшей готова. Закладываю вторую партию. И таким образом буду поступать, пока не перепеку все беляши. Друзья, вот такая порция нереально вкусных беляшей получилась. Беляши кушают с пылу, с жару. Давайте сейчас посмотрим, как беляш выглядит в разрезе. Возьму отлежавшийся. Вот, посмотрите, сочные, пропеченные, много мясной начинки. Непременно попробуйте испечь. На сегодня все. Всем пока и до следующих встреч в новом видео.